где с Непрядвой сливается Дон, войско Дмитрия с войском Мамая развернули полотна знамен, бой открытый большой принимая. Поле выбрано, утро, заря. Начиная жестокую сечу, два огромных там богатыря выезжают друг другу навстречу. Челубей грозовой ушел тучей, пересвет русский воин могучий, точно дуб исполинской лесной, заслонив всех своею спиной. Мчатся всадники, руки сильны, ни один не уступит другому. Темной ночью сражается свет, с челубеем, как день, пересвет. Все затихло, в движенье лишь два, и земля под копытами стонет. Слышно, как шелестела трава, как сшибались тяжелые кони. Пересвета сверкнуло копье, и ордынецы наземь повержен. Без потерь на войне быть нельзя, зло и горестно ратное дело. Но никто не забудет вовек пересвета, чье доблестно имя. Станем все, как один человек, нашей родины враг не отымет.